Друзья, сегодня поговорим немного об изменении мышления. Вот ключ от серии реальностей, который поменяет вашу жизнь. Как только в вашей голове мелькнула мысль о каком-то событии, считайте, что вы направили свою энергию мысли на уже существующий вариант. То есть вы подсветили вариант, который полностью соответствует вашей мысли. Неважно, нравится вам этот вариант или нет, желаемый он или наоборот страшит вас, вы же об этом подумали, значит направили энергию, подсветили его, то есть вы выбрали. Вот таким образом мы выбираем из пространства вариантов именно то, что возьмем в свое будущее. Излучение мысленной энергии материализует потенциальный вариант. Возможно, вы с недоумением подумаете: со мной ежедневно происходит столько нелепых ситуаций, неудач и неурядиц. Неужели это все мой выбор? Да, именно ваш. Именно вы притягиваете в жизнь неудачи и неурядицы из огромного бесконечного информационного поля. Хотя могли бы выбрать везение и успех.